Всем привет-привет, мои дорогие любимые! Добро пожаловать на мой канал Diamond Dream. Кто у меня впервые на канале, давайте знакомиться. Меня зовут Марина. И сегодня буду делать для вас традиционный расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Давайте-ка посмотрим при помощи колоды «Колесо года». О чем хотят вас предупредить сейчас через карты Таро высшей силы. Что для вас сейчас важно, что идет в вашу жизнь, на что, возможно, вы не обращаете внимания, а вам необходимо более пристально присмотреться к чему-то в вашей жизни. И получим очень важные, мудрые подсказки, которые вполне возможно помогут нам проанализировать более адекватно ситуацию, сложившуюся в жизни, и принять более взвешенные решения. Благодарю вас, мои дорогие, за донаты. Огромное спасибо каждому, кто присылает мне донаты. За лайки, за подписки, за комментарии, за все способы поддержки моей работы. Я очень искренне всех вас люблю. Итак, что стучит, гремит, на пороге стоит? Что вам нужно знать прямо сейчас? Получим советы, рекомендации от Вселенной. Смотрите-ка, что творится. Аркан Дьявол на дне колоды. Это фон нашего расклада. Страсть, зависимость от кого-то или от чего-то. Вообще, на самом деле, это показатель, в принципе, страстной натуры. Вот такой вы человек. Человек огня, человек страсти. Конечно, в первую очередь это касается отношений. Кстати, кто-то из вас ранен именно в отношениях, или же у вас сложные, тяжелые отношения были в прошлом, либо сейчас вы в такой ситуации пребываете, но вы зависимы от этого человека. Здесь у нас все-таки изображены женщина и мужчина на этой карте. Причем в таком страстном поцелуе, в таких объятиях невероятной просто страсти и огня. Такой человек может в вашей жизни присутствовать. Или же, знаете, как еще? У вас есть потребность в отношениях такого порядка, страстных, огненных. Конечно, никто из нас не хочет испытать боль и попасть в зависимость от другого человека. Но смысл этого аркана вот такой: страстность вашей натуры. Либо вы пребываете в таком состоянии сейчас, испытываете эту сумасшедшую страсть, либо ваша душа этого хочет. Да, знаю, многие сейчас в комментариях напишут: не хочу этих страстей, хочу спокойных, размеренных отношений. Возможно, но некая такая жажда чего-то подобного здесь присутствует. Да и в принципе вы страстный человек. Очень страстный, страстная сексуальная энергетика. Потенциал там просто вау, какой сумасшедший. Как вас еще покажут? В каких энергиях вы сейчас находитесь? Смотрите-ка, повешенный. Причем в этой колоде здесь зима. У многих из вас такое впечатление, как будто сердце вот в таком состоянии находится. Замерзли эмоции. Подмерзло ваше сердце, к сожалению. Ну, знаете, может быть, так сильно горели, до такой степени сильно горели, что в итоге все-таки пришли к аркану повешенный. И ощущение такой зябкости на душе. Может быть, ситуация недвижения неких обстоятельств. Вы ждете, возможно, чтобы что-то в вашу жизнь пришло или развивалось, а все стоит на месте. То есть не движение вперед. Возможно, кто-то из вас чувствует себя жертвой обстоятельств. Или же просто такое ощущение, как будто вы ничего изменить не можете. То есть некая такая вот стагнация в вашей жизни есть однозначно. Несмотря на то, что вы человек очень ярких энергий, кто-то из вас мог выгореть. Или в таких отношениях, или вообще от страстного желания чего-то яркого в своей жизни в итоге пришла некая усталость и состояние повешенного. Вас показали так. Но, кстати, это замечательный период для того, чтобы очень многое переоценить. На многое взглянуть по-другому. Переоценка ценностей даже реально может произойти в период повешенного, когда мы находимся в периоде повешенного. Человек перевернут вверх ногами. Все-таки, хоть и вокруг зима, и ноги его, посмотрите, во льду.
но мозговое кровообращение улучшается, соответственно, приходит ясность ума. В общем, это хорошее время для того, чтобы обдумать, а как жить дальше, куда идти дальше, куда двигаться дальше. Тем более, если вы реально выгорели вот в таких отношениях или в ожидании таких отношений. Бывают такие ситуации, когда женщина или мужчина ждут чего-то яркого, страстного, интересного, а потом просто эмоционально устают. Ну вот здесь нечто такое. Еще какие энергии покажут. Вам надо идти вперед, вам надо обновляться, вам надо открывать какие-то новые двери в вашей жизни. Вот так вас показывают сейчас. В таких вы энергиях находитесь. И двери для вас, в принципе, открыты. Возможно, кто-то из вас опасается в эти двери входить нового, потому что опыт, потому что шишки набиты, потому что, может быть, моменты недоверия Вселенной, людям, себе самому. Но вам говорят, а дверь-то в новое для вас открытая. Здесь, смотрите, идет как такая очень серьезная трансформация. Сначала нам показывают огонь, страсть. Для кого-то из вас здесь душевную борьбу, боль, возможно. Не дай бог, но, может быть, предательство пережили или что-то такое тяжелое с кем-то. Не обязательно предательство, здесь, в принципе, напряженка какая-то, нервное такое напряжение. После этого вы могли выгореть, но надо идти вперед. Вот вас показывают так сейчас. Смотрите, если это похоже на вас, то, соответственно, расклад может быть практически полностью для вас. Или же вообще полностью. Еще. Вам говорят, знаете, о чем? Вы вообще не бойтесь рисковать. И знаете, что вам подвластны любые достижения, выход из любой кризисной ситуации, осуществление любых мечтаний, любых проектов, любых планов. Главное верить в себя. В новое однозначно вот сразу идет сразу же с начала расклада, что вам необходимо идти в новое и не зависать вот так долго в аркане повешенный, а садиться на этого вороного коня, оголять свой меч и вперед. Рискуйте. Кто не рискует, тот не пьет шампанское. Вы понимаете, что нужно что-то менять в вашей жизни, причем весьма и весьма кардинально. Но вот ваши эти внутренние страхи и ваши набитые шишки за предыдущую вашу жизнь, они вам очень-очень мешают. А вот надо это убирать, надо с этим работать. Шишки набитые — это замечательно, это наш опыт на самом деле, да, но больше уверенности в себе, больше напора, больше энергии. Да, вам сейчас нужно перезагрузиться, потому что многие из вас могли просто реально выгореть, устать от чего-то. Но вы наполняетесь энергией, и очень скоро вы сядете на этого коня и двинетесь вперед. На что сейчас вам необходимо обратить пристальное внимание? Рыцарь Пентаклей. Во-первых, на то, что все-таки, как ни крути, мужчина вам нужен. Даже если вы считаете, что вы очень самодостаточная женщина, и вы одиноки и не хотите мужчину, к примеру, такая ситуация, то, скорее всего, это лишь ваша иллюзия, вы себя в этом убеждаете. А мужчина хороший, теплый, заботливый, родной, он все-таки нужен. И когда рядом с вами есть такой мужчина, то все в жизни кажется более теплым, более красивым, более уютным, более радующим. Жизнь кажется более счастливой. Конечно, вся наша жизнь иллюзия, безусловно. И как мы себе представляем свою реальность, такой она и является. Но когда рядом с нами есть вот такой человек, рыцарь Пентаклей, теплый, земной, заботливый, это прекрасно. Вот на это вам нужно обратить внимание, что это нормальное желание иметь такого человека рядом с собой. Такое желание у вас есть. Наверняка многие из вас скажут, что да, действительно, такое желание у меня есть. Кто-то скажет, нет, мне никакие мужчины не нужны, я уже этого всего накушалась более чем. Вот, но что бы вы сейчас ни сказали, но на это вам нужно обратить внимание. Еще вам говорят, что вам необходимо выбирать мужчину именно по тем самым теплым, надежным, земным качествам. Хочется страсти, да, но, может быть, вы уже этой страсти получили вдоволь. Или если не получили, то знайте, что в страсти сгореть можно и уйти в итоге в аркан повешенный. А вот если отношения теплые, ровные, земные,
к чему мы в итоге пришли с вами, да? Начали со страсти, а пришли к теплым, земным таким отношениям. Эти отношения здоровые, спокойные, это то, что может вас сделать счастливой. Ну, конечно, какой-то мужчина также может требовать вашего внимания, пересмотр отношения к нему, сценария этих отношений. Что именно нужно пересмотреть в отношении мужчины? Выбирайте себе в партнеры мужчин свободных. Вот это вам нужно понять. В первую очередь, девочки, для тех, кто находится в отношениях с женатым мужчиной. Понимаю, что вы уже его выбрали, и вы ничего с этим поделать не можете. Но здесь речь идет о том, что по-настоящему спокойные, стабильные, теплые отношения, надежные, в которых вы будете уверены завтра, все-таки с мужчиной свободным, готовым к новой любви, к отношениям с вами. И мужчина мудрый. Вам необходим мудрый мужчина, который уже что-то в жизни понимает. Очень важно, сделал выводы. Отшельник. Отшельник. Не обязательно речь о мужчине, который старше вас. Мужчина может быть старше, но совсем не быть мудрым при этом. А вам необходим мужчина мудрый. И такой мужчина в вашу жизнь идет. Либо вы его уже встретили. Ух ты, у нас еще и на дне колоды император. Да, судите... Делайте, вернее, выводы вообще какие-либо о мужчине по его поступкам. Знаете, есть хорошая такая мудрость. Мужчина красив не шевелюрой, а умом и волей. И вот именно об этом и идет речь. То есть выбирайте мужчину по таким качествам. Если он им не соответствует, то это не ваш вариант. И ваш мужчина... Он просто должен, он просто обязан. Я не люблю слово должен, обязан. Но тем не менее, в этом случае именно так. Быть серьезным в своих намерениях. И если сказал, то он должен сделать. И если человек недоговороспособен, то это не ваш человек. Вот так. Так что мудрость. Мужчина красив не шевелюрой, а умом и волей. Это для вас сегодня информация. Насколько я понимаю и вижу, новый мужчина явно идет в вашу жизнь. Или же обновление энергии с вашим мужчиной, с которым вы уже в отношениях давно, да, но уже выгорели, уже испытали страсти, мордасти, уже успели выгореть и хотите с ним обновиться. Здесь тоже такой шанс есть для многих из вас. Это уже в зависимости от того, кто из вас что хочет. Энергии обновления идут. Дай бог, конечно, чтобы тот мужчина, с которым у вас вот это все было яркое, если было, чтобы он помудрел по аркану отшельник, и у вас наконец-то возникла вероятность обновления по более благоприятному сценарию. Или же другой вариант, к вам просто идет новый мужчина, в вашу жизнь идет новый мужчина. Вот на это обратите внимание и не закрывайтесь от новых отношений. Потому что это действительно шанс. Тут либо ваш мужчина, с которым у вас уже отношения, освобождается от неких своих тоже внутренних и внешних оков, становится мудрее, и вы идете уже по новому сценарию с ним. Или приходит новый мужчина в вашу жизнь, свободный, или одинокий, или разведенный, или же... у кого-то вдовец, возможно. По отшельнику разные могут быть варианты, но это мужчина, готовый к отношениям и не связанный ничем. То есть это не та история, что он женат или у него кто-то есть, и он будет всю энергию туда отдавать. На что хотят вам обратить внимание как предостережение? И если что-то как предостережение для вас, пентакли, вы заслуживаете настоящего, повторяю еще раз, настоящего материального благополучия. Материальный вопрос для вас тоже весьма и весьма актуален. Если вы уже зарабатываете достаточно для того, чтобы закрывать все свои потребности и гораздо больше, то это прекрасно. Но знаете, что вы можете зарабатывать больше. Соответственно, вам намекают на то, что подумайте о том, как сделать так, чтобы ваши заработки стали еще больше. Такие шансы вам даются. Вы способны на это. Если вы сидите сейчас на мели, то вам говорят, подумайте о материальном вопросе, потому что
На самом деле вы можете зарабатывать. Можете. Можно, кстати, сделать отдельный расклад на тему, как улучшить свое финансовое положение. Если интересно, пишите в комментариях, я обязательно сделаю в ближайшее время. Но сама судьба вам шансы дает на то, чтобы вы раскрылись финансово, открыли все свои, так сказать, способности, которые у вас есть, и в результате этого принесли пользу миру и получили финансовое вознаграждение, по-настоящему достойное вас. Так что здесь даже не предостережение, а вот такая информация. Есть ли что-то, чего вам надо опасаться? Рутины. Во-первых, а во-вторых, для тех, кто считает себя трудоголиком, вот этого тоже надо опасаться. А также чрезмерной материалистичности, когда вы слишком зацикливаетесь на материальном вопросе и только и думаете о том, как бы заработать, как бы заработать, как бы заработать. Я вам уже сказала, вы можете зарабатывать гораздо больше, чем вы зарабатываете сейчас. Возможно, у вас есть некая такая установка типа синдрома нищего. Подумайте, нет ли у вас такой родовой установки? Не думаете ли вы о том, что большие деньги, может быть, у вас это на подсознательном уровне, с детства, допустим, родители вас так научили или общество, что большие деньги – это плохо. Будешь иметь большие деньги, получишь за это по шапке от вселенной или еще что-то там. Большие деньги не зарабатываются честным путем, и вы вот как папа Карло каждый день с утра встаете, делаете какую-то такую работу так себе, получаете так себе деньги. Вот это, в принципе, есть опасность для вас. И вам говорят, мыслите более масштабно и позвольте себе зарабатывать больше. Вот так сегодня у нас на раскладе. Ну, что есть, то вам и передаю. И еще рутина, день сурка, белка в колесе. Вот это все может быть в вашей жизни. И этого надо стараться избегать. Нужно разнообразить свою жизнь, кроме работы, кроме ежедневных, однообразных каких-то действий, вашей ежедневной рутины. Вам необходимо выходить за рамки этого всего и побольше впускать впечатлений в свою жизнь. Только в ваших руках. Только в ваших руках то, дадите вы себе эти впечатления или нет. В общем, рутина – это не ваше, и маленькие деньги – это тоже не ваше. Пускай этот расклад будет для вас как позитивная установка для вашего дальнейшего финансового роста. Вот так. Что стучит? Да? Что идет в вашу жизнь? Что гремит? Ух ты! Что на пороге стоит? Слушайте, ну тут мужчина, конечно. Нам не зря в самом начале расклада это показали. Что двери открывает? О-хо-хо-хо-хо. Да, и что в дом входит, давайте тогда посмотрим. Я, честно говоря, не припомню, чтобы этот расклад был настолько позитивен, как сегодня. Вот так положу, а то отсвечивает немного лампа. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что в дом входит? Счастье, любовь, предложение руки и сердца, воссоединение любящих сердец. Если у вас есть проблемы с вашим мужчиной, которого вы любите, то, соответственно, здесь идет примирение, откровенный, хороший, такой качественный разговор, который может привести и приведет к тому, что мужчина многое переосмыслит и примет правильное решение. Идет нечто в вашу жизнь, что я все вместе сразу говорю, потому что здесь картина, она прям вот такая объемная, и очень один аркан за другим идут, как одна история. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Здесь речь идет о вашей паре, о вашем мужчине, будь то человек, с которым вы сейчас в отношениях и любите его, потому что речь идет о любви. О любви. Или это новый мужчина, который в вашу жизнь идет для того, чтобы все это вам дать. Что стучит? Туз жезлов. Новое стучит в вашу жизнь. Новое, яркое, интересное. Что? Любовь, взаимоотношения. Что именно? Что уже гремит? Вот оно, прям совсем близко. Любовь, эмоции высочайшего порядка. Любимый мужчина рядом с вами. Знаю, что многие сейчас в комментариях отпишутся: ой, это невозможно. Девочки, расклад Таро – это, по сути, терапия, это установка на хорошее. Это как позитивный настрой.
Ну, естественно, с определенным прогнозом того, что может произойти в вашей жизни. Поэтому принимайте эту информацию, верьте, что это так и будет, ибо по вере нашей дано нам будет. И здесь великолепнейшая картина. Умный, трезвомыслящий мужчина в вашей жизни, как поддержка, как крепкое плечо, на которое вы можете опереться. Это те отношения, которые вас полностью удовлетворяют. Так что я вам рекомендую прямо сейчас на этом раскладе, можете даже в комментариях внизу отписаться, чтобы материализовать ваше желание и вашу установку, которую мы сегодня получаем на раскладе. Можете написать, что вы уже сейчас счастливы с этим мужчиной, вы полностью удовлетворены. Эти отношения закрывают все ваши эмоциональные потребности, потому что в вашу жизнь такие отношения действительно идут. Либо обновление предыдущих, либо новые отношения, настоящие, здоровые, то, с чего мы начинали, которые наполняют вас самыми лучшими эмоциями, самыми лучшими энергиями и, что самое главное, дарят вам мир, покой и гармонию с самими собой. Аркан умеренность. Вообще просто супер. Сегодня у нас расклад вау. Замечательно. Я очень рада, что именно такие карты сейчас нам выходят. Так что эмоциональная сфера, безусловно, для вас очень важна. На дне колоды при этом вышла императрица. И императрица — это о том, что вы этого всего заслуживаете. Ваш жизненный опыт, ваша мудрость, ваше позитивное отношение к жизни. Все это вас ведет именно к такому сценарию. Так что все это и стучит, и гремит, и на пороге стоит, и в дом входит. Это все совсем рядом. Так что, девочки мои дорогие, мальчики, долго вы в этом аркане не зависнете. Да, выгорели, да, немножко отвисаете. Ничего страшного, набираете сил, энергии, делаете выводы. И вот он, ваш отшельник, мудрейший мужчина. Он у вас на пороге. Что вам нужно знать прямо сейчас? Совет от высших сил на сегодняшнем раскладе. Вам нужно знать прямо сейчас, что прошлое нужно отпускать. Вышел аркан смерть. Это карта о том, что отпускайте прошлое. Не держитесь за прошлое. Все то, что было, это было. С прошлым сделать ничего невозможно, и когда мы оглядываемся назад и начинаем что-то тщательно анализировать, думать о том, а могло бы быть лучше или хуже, а что я могла бы сделать в той или иной ситуации, чтобы эту ситуацию повернуть в другую сторону, более позитивную. Не нужно думать об этом. Прям вот запрещайте себе мысли об этом. Конечно, вы можете помнить о прошлом, но не привязывать себя к прошлому. И самое главное, необходимо уметь закрывать те ситуации, которые уже подошли к порогу закрытия. Отпускайте то, что уже отмерло. Отпускайте то, что уже стало тленом, прахом. Все, отпускайте. Не держитесь за прошлое и не держитесь за то, что уже не имеет настоящей силы и значения в вашей жизни. Вот это вам нужно знать прямо сейчас. И в вашей жизни однозначно есть нечто, что нужно отпустить. И мы с вами видели и вашу страсть, и вашу боль, и вашу вот это состояние повешенного. Именно сейчас вы проходите такую трансформацию. Зато в дальнейшем великолепная картина. Так вот, для того, чтобы эта картина в вашей жизни отыгралась, чтобы эта картина сложилась из пазликов, отдельных в одну красивую, яркую картину, вам необходимо научиться отпускать прошлое, необходимо отпускать ситуации, которые больше не делают вас счастливой или уже подошли к завершению. Это очень-очень-очень важно. И еще что очень важно, уметь прощать себя, отпускать себе, так сказать, в кавычках, грехи. Себя прощать. Не научитесь прощать себя, вы не научитесь прощать и других людей, и вообще освобождаться от негатива в жизни. И что касается совета для вас сегодня, да, вышла двойка мечей. Знаете, когда вы с человеком, с каким-то находитесь в отношениях, когда идет противоборство, и вы понимаете, что это ни к чему не ведет, подумайте о том, а стоит ли так долго заниматься этим. Вот они вдвоем стоят, здесь мечи скрестили, и они дерутся, они друг другу что-то доказывают, а здесь ни победителя, ни побежденного нет и быть не может.
не тратите ли вы свою энергию на вот такие ситуации? Это, возможно, доказывание своей правоты человеку, который не поймет вас. Это вот как горохом о стену. Или же это, в принципе, какая-то ситуация, из которой вы понимаете, что адекватного выхода нет, да, но вы все равно постоянно думаете о том, как найти выход, расслабьтесь, отпустите это на волю Вселенной, и обязательно будет найден ответ. Без участия вашего нервного напряжения все будет гораздо легче и проще. Из любой ситуации есть выход. Но когда мы слишком напряжены по этому поводу, нам порой кажется, что выхода нет. Ну и, конечно, подумайте, стоит ли тратить свою энергию на столкновение с людьми, для которых ваша точка зрения даже не то чтобы не важна. Они ее не понимают, не принимают, и бесполезно там что-либо до человека доносить. Вы очень много можете терять энергии именно на это. И вам говорят, что лучше избегайте этого. Вот такой у нас сегодня получился расклад. Ту информацию, которую нам сегодня дали, я вам подробно описала, рассказала. Надеюсь, интересную и полезную информацию для себя вы получили. Желаю вам сделать соответствующие выводы, принять взвешенные решения. Конечно, желаю всем обновления, нового счастья, настоящего счастья внутри нас. Помните об этом. И только мы строим свое счастье или совсем наоборот. Я всех люблю, целую, нежно обнимаю. Буду очень благодарна вам за лайк, за теплый комментарий под моими видео. Всех вам благ, мои дорогие. Пока-пока. До следующего расклада.